На германской стороне в Гамбургерграде терема каменные, на крышах железные вертушки налажены, плюгерами называются, ну, для направления ветру. Каждый плюгер свое направление ветру дает, в какую сторону ему лететь. И залетел как-то в Гамбургерград российский ветер, стал плюгера вертеть, да всем одно направление дал, на российскую сторону. Ну, это присказка. А сказ про то, как один чудак из того града в Россию за приключениями поехал, звали величали того германца Карл Мюнхгаузен. Российские просторы не чета германским, конца края не видно, а снега у нас выше крыши. Караульщик Стефей с самого раннего утра обход села производил. Нету ли какого постороннего дыма, а ли волчьей напасть? О, никакой колокольни крыши поехала. О. Тут Стефей в караульной палке сильно тревогу объявил. На улицу народ высыпал, мужики в одних портках, бабы в исподнем. Кто с ведром приперся, кто с багром, а Ерофей с топором. А каким-то ветром его туда занесло. Поглядим, что за птица в нашей сене залетела. Тащи сено, мужики, мягкую посадку ладить будем. Пугало огородное. Это потешный стрелец государя Петра Алексеевича, царствие ему небесное. С луны, что ли, свалился? Не наше ума это дело, Фёкла, хлеб-соль тащи. Вельком-сельпом, милости против нашей захолустье. Озяпан, одежда, бумазейна, но ничего, отогреем. Давай! А ну-ка, ищи семя бесова! Нечего там смотреть! Потешный стрелец на полке посидел, оттаял, глазами захлопал. Вокруг бородатые да волосатые мужики, будто черти. Руками машут, розгами секут, в кипучем котле смола кипит. Ой, май гад! Дас из пекла! Припекло ему, братцы! Охолодить надо! Ветер! О, да ветру ему потребно. Бабы по домам разбежались, каждодневную одежку поскидали, саму модно на себя напялили. И ну давай свистки красить, обманную красу наводить. Потом к приезжей избе слетелися, сидят куклы крашеные, семечки лузгают, орешки шелкают. Ой, не могу. Ой, баба, не могу. Реверданс вам на худры дали, а вам хихоньки. В приезжей избе стол от закусок ломится. Траве желаю, шерман, жерман. Обижаешь, Рикуля, Микуля. До дна надо. Стрелец с германским манером ест, мизенный пальчик оттопыривает. И что вытворяет шут гороховый? А Марфёна на стрельца глаз положила. От волнительного дыхания у нее из сарафана перси выкатились. Спрячь тыквы, кукла крашена. Совсем стыд потеряла.
Подлетел комаровый лесочек, с тифейском роха разлюляй кликнул. Разлюляй колесом выкатился. Непристойно плясать стал, похабно частушки горланить. Бис, бис, бис! Все как замороженные сидят, на разлюляя уставились. Так и есть бес, на голове рога, на заду хвост. Хватай его, мужики! Бес это не разлюляй! Дивна чудесами страна Россия. В каждом селе волки-медведи по улицам ходят, как у себя дома, в лесу то бишь. Вот и в село Чугуево из леса дикий кабан пожаловал. А у Марфены в хозяйстве свинка была. Хаврошей звали. Собой хороша, ухожена, в хорошем теле. Одним словом, соблазнительна. Кабан к ней подсластиться хотел. Уж больно она ему понравилась. Не как моя Хавроша. А стрелец дикого зверя не испугался. Почитай, что с голыми руками на него бросился. Обрадовались. Мясного запаса до весны хватит. Менхаузен стрелок удалой да с выдумкой. На всякую дичь у него своя уловка. Мюнхгаузен лисьей шубой Марфёна ударил и ручку ей целовал. А Марфёна цветом маковым расцвела и в большое смущение вошла. Бабы все аж позеленели от зависти, по что дури такого уважения. А Ерофей, ухажёр Марфёнин, стрельцу в глаз кулачишем заехал. А что, гость, ты забежишь, дури башка? А нечего наших девок лапать. Дружелюбную политику портишь, олух! Сатисфакция? Чего? Бабы из походной сумы у стрельца позорно трубу выудили. Мужиков разглядывают. Ой, бабоньки, наши мужики-то обмельчали, а меньше тараканов. Че мелишь-то? Во какие рожь понаели. Вон у твоего Ерофея-то. Морда в позорную трубу не лезет. Будем, мужики, давай брататься. Земля российская слухами полнится. А слухи те на хвосте сорока разносит. Полетела та сорока по всем весям, по слободам да по садам, и разнесла весть о Мюнхгаузене. Слыхали? В селе Чугуеве Карл объявился. Не объявился, а с луны свалился. Не свалился, а на крылатом коне прилетел. Яко ангел-спаситель. Шапка на нем шутовска, нос семь вершков и усы кошачьи. Голова огромна, уши лопухами, а усиши будто рога. Пузо зело велико, спина горбом зубастым, а на голове вишня. Страхотень, страхотень, страхотень. Летела та сорока, летела, трещала и трещала, и прилетела в стольный град Петербург. Да ненароком в царские покои угодила. Там ее голубушку в казенную квартирку определили, и в скорости о Мюнхгаузене вся российская столица заговорила.